девочки были замечательные, вот в юбочках с этим горошком. Прекрасно. Вообще, вы, кстати, совершенно правы, оно вот только доходит, потому что... Я когда был мальчиком юным, совсем там 12-летним, у нас во дворе, я рос в провинциальном городе Воронеже, ну, вы знаете, вы этот город, у нас был сосед, он жил в нашем доме на втором этаже, его звали дядя Петя. Он ничем не был примечателен, кроме того, что весной он начинал иначе ходить. Он начинал ходить, немножко привставая на пальцы. Чуть-чуть как балетный артист. Ну, такое с ним приключалось весной, и мы знали, что пришла весна, дядя Петя стал чуть-чуть иначе ходить. Я вам сейчас расскажу один стишок. Вы же прекрасно все знаете басню о вороне и лисице, правда? Я тут немножко поэкспериментировал с этим текстом на тему весеннего обострения. Я вам расскажу. Ну, мне кажется, это может быть в тему. Вороне где-то Бог послал кусочек сыру. На ель ворону сгромоздясь позавтракать было совсем уж собралась, да позадумалась. А сыр во рту держала. Сидела, не спеша соображала. С каких таких неведомых заслуг Бог обо мне заботиться стал вдруг? Чем я расположение заслужила? Всего лишь каркала, да в небесах кружила. Однако сыр во рту не у ежа, не у медведя и не у чижа, а у меня. Возможно, я иная, неповторимая. Во всей вороне стоит. Да что вороне, да во всем лесу я избранная. Взять хотя б лесу. Чертовка рыжая, хитрюга и проныра могла бы иметь, но не имеет сыра. Не заслужила дудки. Не дал Бог. Он для меня вороны сыр берег. Уже на голове своя ворона вполне отчетливо увидела корону. И мысль родилась в голове у птицы, что будто бы она в лесу царица. И ей тот час все ясно стало сразу, и начала она строчить указы. И не заметила, как день прошел, когда очнулась глядь, бетонный пол. Она привязана, в углу дежурит тетка, короны нет, и на окне решетка. А час спустя... Открылась дверь в палату, вошел главврач и два больших медбрата. Главврач внимательно ворону осмотрел, взял в руки карточку, на нос очки надел. Ну-с, говорит, вы нас и напугали, на шкаф залезли, сыр в народ кидали. Побрить хотели наголо ежей. Семена Зайцева оставить без ушей, перекроить российско-польскую границу, покрасить в рыжего директора лисицу, завхоза Лосева отправить по этапу, а льву Медведеву сосать велели лапу, потом его же загоняли стулом в спячку. Похоже, все это на белую горячку, но мы в крови не отыскали алкоголь. Возможно, как артист вы исполняли роль? Не отвечаете? Ну что же. Отдыхайте и вспоминайте, Павел Андреевич, вспоминайте. Халаты вышли. Павел Андреевич ворона глаза закрыл и звук издал на вроде стона. Он помнил только бутерброд с кусочком сыра, что положила на обед супруга Ира, и на кусочке плесени налет и годовой бухгалтерский. Отчет. Все. Я вам сейчас расскажу стишок, а за ним сразу песню спою. Дочь моя нарисовала на обычном на листочке исключительно приятный летний радостный сюжет. Три кружочка, два овала, травка, дерево, цветочки. Солнце светит в уголочке. Ну, шедевр. Вопросов нет. Но спросила тетя Ира. Из простого любопытства. Про название спросила. Дескать, как шедевр зовут? И ответила ей дочка, внятно, весело и быстро. Это мой любимый папа, он идет гулять на пруд. Удивилась тетя Ира, поднесла к глазам очечки и еще раз рассмотрела
летний радостный сюжет. Три кружочка, два овала, травка, дерево, цветочки, солнце светит в уголочке. Все на месте, папы нет. Так, минуту. Где здесь папа? Не сдавалась тетя Ира. У нее шедевр с названием, ну, никак в одной не шел. Дочь сказала тете Ире, ты смотри на вещи шире. Просто это место папа 5 минут назад прошел. Если маленький ребенок нарисует на листочке травку, дерево, цветочки, сохраните этот труд. Там, где солнце, в уголочке, есть малюсенькая точка. Знаете точно, это папа. Он идет гулять на пруд. Идет гулять на пруд, папа идет гулять на пруд, папа идет гулять на пруд, папа идет купаться. Солнце сияет, цветы цветут, солнце сияет, цветы цветут. Папа идет гулять на пруд, папа устал ругаться. Ла-ла-ла-лай, ла-лай, ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-лай, ла-лай, молодцы, ла-ла-лай, ла-лай, ла-лай, ла-ла-лай, ла-лай, ла-лай. Папа шагает через луг, папа шагает через луг, папа шагает через луг, папа сердитый самый. Папу боится черный жук, папу боится лучший друг, папу боятся все вокруг, но не боится мама. Ла-ла-ла-лай, ла-лай, ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-лай, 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 ла-лай. Папа идет и видит дуб, папа идет и видит дуб, папа идет и видит дуб, папа снимает шляпу. И перед ним отступает дуб, граждане, дуб совсем не глуп. Дуб понимает, ставлю зуб, дуб уважает папу. Ла-ла-ла-лай, ла-лай, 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 ла-лай. Папа залез по горлу в пруд, папа залез по горлу в пруд, папа залез по горлу в пруд, плавает, остывает. Он отдыхает от забот, жадно вдыхает кислород. Он понимает, все пройдет, в жизни не то бывает. Ла-ла-ла-лай, ла-лай, ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-лай, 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 самое главное. Папа поплавает и придет, папа поплавает и придет, папа поплавает и придет, папа домой вернется. Только примерно через год мама опять откроет рот, папа опять на пруд уйдет и с мамой разведется. Ла-ла-ла-лай, ла-лай, ла-лай.